Приветствую вас, мои подписчики. И сегодня я вам хочу показать вот такие кнопки. Они бывают, видите, по две спаянных, по одной. Ну, с таким переключателем. А смысл везде, можно сказать, одинаковый. Тут хочу, вот, возьму вот такую уже на полу они могут и вот так попадаться, видите, кнопочка где. Хочу вам показать по серебрине, как они разбираются легко. И что тут находится. Так, разбираются они вот так, кусачками легенько. И видите, тут яка расфасовка нажимается кнопка контакт зажимая снизу отжимая сверху нажали вот так ну короче вы поняли кнопка выпала ну сейчас я еще раз ее засуну сюда я покажу вам еще раз чтобы вам было видно кнопка нажимается контакт снизу зажимается и там и там серебряная напайка Бачите, як она робить до верху. Система, кажется, проста. Нажав, замкнуло, розжав, розамкнуло. Идем дальше. Вынимаем кнопку. Вынимаем эти штуки. Так, одна, бачите, одну выняли. Серебряная напаечка. Так, пока еще положим ее сюда. Дальше выймем. Да, можно попроще просто разломать, да и все. А то я сильную... Так, это та друга. Тоже, бачите, паечка что снизу было. И вот целый ходунок. Он с медным наконечником таким. Так, ум никто знал. Напишите в комментариях, Спасибо, что показал. А остальных прошу зарегистрироваться в нашем телеграм-канале. Там будут тоже интересные видосы по клоносы. Мы там все продаем или покупаем. Короче, вот такие вот контакты тут. Срибни, бачьте на цей Мидно есть. И на этих двух я вам показывал. Так что жду вас в телеграм-канале. Ссылочка будет под видео. Также закреплена в комментариях. Вот такие вот С таких штук вот такие.